Первое, что бросается в глаза при въезде на территорию садово-огороднического товарищества «Аэрофлот» близ Ухты – переполненный мусорный бункер и большая свалка рядом с ним. На вопрос, когда отсюда вывозили мусор в последний раз, дачники ссылаются только на прошлый год. В этом, мол, видеть мусороуборочную технику им еще не доводилось. Как регулярно вообще машина выезжает, вернее, забирает этот мусор, который из контейнеров, не замечали? Вот ранее, где-то раз, может быть, в 2 недели, по-моему, вывозили. В прошлом году довольно-таки нормально уносили. В этом году не знаю, как будет. Не в курсе, не слежу. Это надо у председателя узнавать. При обслуживании садово-огороднических товариществ региональным операторам такие ситуации можно будет предотвратить, заверяют нас представители регионального оператора «Ухта-Жилфонд». Мусор будут вывозить по первому обращению, а количество контейнерных площадок на дачный сектор четко рассчитают по нормативам. Главное, дачные сообщества должны заключить соответствующий договор с регоператором. И лучше как можно скорее. Им необходимо установить бункера на своей территории, обратиться в адрес управления рекоператора. Здесь специалисты со специалистами запросят необходимые документы, будет указана периодичность, и в соответствии с этой периодичностью мусор будет регулярно вывозиться на полигоны захоронения отходов. То есть не будет перенакопления и, соответственно, образования свалок. Если возможность установки контейнера отсутствует, то также представитель садово-огородческого товарищества может обратиться в наш адрес. Министерством жилищно-коммунального хозяйства установлены нормативы на один садовый участок, и, соответственно, по нормативу будет рассчитана плата. И данные отходы могут попадать в близлежащие контейнерные площадки. Оплату таких услуг будут взимать только с мая по сентябрь. В первом полугодии 2019 года 51 рубль 22 копейки в месяц. Во втором полугодии чуть больше – 52 рубля 44 копейки. В случае с садоводческими товариществами эти суммы взимаются с одного участника. Для дачных участков, собственники которых не входят в такие объединения, эта же сумма взимается уже с участка. Впрочем, пока дачники все же не спешат с оформлением договоров. На сегодняшний день их заключено всего около 20. До этих нововведений люди на протяжении десятков лет даже не задумывались, как правильно поступать с отходами. И каждый выбирал удобный для себя способ утилизации. Я с собой забираю мусорку и увожу в мусорный ящик, который там в поселке. Или иногда, когда здесь свободно, сюда уношу. Бывают варианты с собой, потому что поставили недавно, вывозим и на свои городские. Дачный мусор обычно мы складываем в мешки и увозим на помойку, которая находится на выезде из поселка, садоводчества, или домой вывозим, и все. А как регулярно вообще? Никак. Или сжигаем, что является на данный момент, по-моему, противоправными действиями. К сожалению, почти все из этих способов незаконны. К ним относятся сжигание и закапывание отходов в землю, а также вывоз дачного мусора в городские контейнеры. Федеральный закон об отходах производства и потребления за нарушение санитарно-эпидемиологических требований предполагает для граждан штрафы от 1000 рублей до 2. А уклоняющихся от заключения договора с региональным оператором дачников могут не только оштрафовать, но еще и обязать оформить все документы по закону через суд. В этом случае ответчикам придется возместить еще и судебные расходы. Словом, в интересах дачников не терять времени. Виктория Науменко, Павел Лагутин, телеканал Юрган, Ухта.